И всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу, как сделать работающий камин, который реально работает, зажигается и выключается. И все сам, нам только нужно нажать на кнопку. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал заранее, а мы начинаем. Итак, ребята, мы будем делать вот такую печку. Я тут уже тестировал. Вот один, но тот почему-то не работает. Так, вот я тут уже тестировал. Получается, у нас вот такая вот печечка. Извиняюсь за посторонние звуки с самого начала. Вот, прежде чем я покажу, как работает эта печка, зацените мою графику. Как она классная. Стало аж как-то поприятнее играть. Вода мне нравится и лава. Лава вообще такая светлая, а вода прозрачная, такая чистая. Вообще классно, мне нравится. Все, теперь мы приступим. Вот так вот включается наш камин. Вот так вот у нас выключается он. Вот так вот получается. Так, здесь если еще раз нажать, то ничего не будет. Так, уже не хочет почему-то работать. А вот все зажглось. Вот, теперь оно выключилось. Так. Для этого нам нужно найти вот, например, такую вот, так сказать, галявинку такую. Так, для этого нам нужно, вот вы видите пока что. Так, нам нужно поршень липкий. Сейчас мы его возьмем. Так, липкий поршень. Вот липкий поршень. Нажимаем сюда. Так, ломаем 3 блока. Глубину в 2. Ставим здесь вот так вот. И потом ставим здесь камень из Нижнего мира. Вроде, да, вот камень из Нижнего мира. Сейчас я построю здесь, беру кварцевый блок. Беру кварцевый блок, ставлю здесь такую как бы стеночку. Между прочим, еще кварцевый блок красивый тут получается. Тут. Так, берем кварцевый блок, тут ставим. Просто стеночку, чтобы вам было легче так представлять, как оно тут будет. Так вот примерно. Нет, надо еще один слой. Так, ну как-то вот так вот. Так, дальше. Что нам нужно дальше? Дальше мы нам нужно еще проломать. И еще проломать. Мы должны как-то подключать, чтобы работал этот поршень. Так, вот нам нужно. Вот, дальше мы берем повторители. Где они? Вот у нас повторители. Потом мы берем красную пыль, типа вот такую. Берем вот так вот. Так, дальше мы расставляем вот так вот. Да, вот нам еще нужно вот так сломать. А здесь, так, ладно, пофиг. Ставим вот так вот. Проводим сюда. Сюда. Дальше здесь мы кладем кварцевый блок. Ну, можно любой блок, мне просто нравится кварцевый. Так, кнопочку мы берем. Так, кнопки у нас вот здесь вот. Все равно какую, деревянную или еще какую-то. Так, я беру деревянную кнопочку. Ставим вот так вот. Так, проверяем, или работает. Да, все у нас работает. Отлично. Так, значит, что нам нужно дальше? Дальше нужно ставить вот так вот. Так, здесь давайте мы еще продолжим, потому что здесь будет так неудобно нам. Вот так вот, все. Так, ставим еще вот так вот. И берем наш раздатчик. Ставим раздатчик вот таким образом. Дальше мы берем красную пыль.
Нет, ребята, извиняюсь. Ставим у нас повторители. Дальше красную пыль. Проводим сюда. Здесь ставим у нас кварцевый блок. Ведем сюда. Можете как-то по-другому ввести. Я оставлю вот так вот. Так. Сам я механизм вам показываю, как оно так. Ну, должно вроде бы как бы работать. Так. Теперь нам нужно огниво. Нам нужно 3 огнева. Так, сейчас уберу все лишнее. Так, вот так вот. Так, что у нас тут? Тут деревяха нам тут не нужно. Так, берем огниво. Так, где оно у нас? Оно у нас здесь. 2 и 3. Нам нужно 3 огнева всего лишь. Так, теперь мы нажимаем. Так, и ставим туда по одному огневу. Так, вот у нас уже стоит. Так, и последний вот так вот. Все, ребята, должно вроде бы получаться. Так, нажимаем сюда. Загорается. Нажимаем сюда. Тухнет. Так. Теперь нам нужно ступеньки. Да, наверное, ступеньки сделаем вот так вот. Ступеньки. Нам нужны ступеньки из кварца. Ставим здесь... Так, стоп, тут не так, вот так вот. Ступеньки из кварца. Так. Или лучше вот так вот. Как-то лучше, может, вот так. Нет, так вообще не будет некрасиво. И даже так не будет красиво, ребята. Так что сейчас я как-то так придумаю. Сейчас. Так, ну попробуем как-то вот так вот, что ли, сделать. Здесь мы... Так, стоп, вот так вот. Блин, опять не так поставил. Извиняюсь, ребята, за тут у нас помешечки. Так. Вот так и ставим вот здесь вот так вот. Давайте мы сломаем здесь пару блоков, чтобы нам было поудобней. Вообще, ребята, тут надо было все на один блок повыше сделать. Просто я тут так немножко затупил. Так, немножко вот так вот. Ребята, в следующем видео я буду показывать вам свою деревню, ну да, типа свою такую деревню, свой городочек маленький. Я его лично делал так. Ну, вот так вот, так. Вот здесь нам нужно тоже поставить так вот, так вот. Кажись, как-то вот так вот, да. Дальше, что нам нужно дальше, ребята? Так, сейчас я сделаю день, а то у нас уже закат. Время день. Так, нам нужно черные Да ё-моё, я опять перепутал все. Или так. Нет, не так, ребят. Все-таки нет. Так. Извиняюсь за то, что я так как рак все делаю. Да, все, теперь все правильно. Теперь мы берем черную панель. Так, вот так вот мы берем черную панель и ставим ее вот таки. Так, стоп, я ее не взял почему-то. Вот так вот, таким вот образом. Вот таким вот образом мы ставим. И получается у нас очень даже красиво, ребята. Так, мы нажимаем на одну кнопку, у нас все загорается. Нажимаем на вторую кнопку, все тухнет. Вот такой автоматический. Пришли себе, значит, с прогулки, там, усталые. Вот, затопили камин и смотрит на него. Такой чаечек взяли, попили. Вот, выключаем. Выключается с этой стороны. Здесь можно... Сейчас я вам покажу, что здесь можно сделать сверху. Так, значит, где-то вот здесь вот. Сейчас мы берем какую-то картинку. Вот так вот. Вот так вот. Так, ребята, у меня, как обычные проблемы с этим. Так, вот так вот. Пусть будет вот такая.
убираем это все, и у нас получается неплохой такой красивый камин. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, если вам понравилось. В следующем видео я выложу свой такой маленький городочек, там будут жители. Все, всем пока.